Винтажная любовь. О, ты моя винтажная любовь, с отколотым носиком и потертой позолотой. Люблю тебя. Пусть даже кое-где ты и покрылась сетью мельчайших трещинок, но ведь не треснула до конца. Сохранила какую-никакую целостность. Конечно, все же какую, а не никакую. Если в тебе еще можно опознать тебя, идентифицировать соответствующим образом, да и самоидентификация твоя еще на высоте. Не забыла имя свое и привычки. Любишь наряжаться и выпрыгивать неожиданно тигрой из-за кустов в стране Винни-Пуха, поднимать все плотины разом, устраивая мини-всемирный потоп на отдельно взятой территории, отпустив при этом Ноя в отпуск по собственному желанию, поднимать в ружье спящих терракотовых воинов и устраивать битвы лучников, посылая тысячи острых стрел во все стороны. Если продержишься еще с десяток лет, то смело сможешь перейти в разряд антиквариата. Но антикварная любовь на несколько порядков дороже, просто неприходящая ценность. Винтажная любовь.